сестра. Счастливой охоты. Прощай, сестра. Счастливой охоты. Чуть-чуть не упал. Это ты? Нет, не я. Вот там. Печка. Давай постучим. Ой, что ты? Ну, постучи, постучи. Thank you.
губой, на зеленый тонкой ножке забери. Хочет нас, снова к нам возвращается весна. Грусти тоже нет. И опять стало так холодно, холодно. Никаких следов. Гляди, ягод! Это будет. А ягоды будут весной. Это ее бусинка! Бежим! Теперь мы найдем девочку! Куда же нам идти дальше? Смотри, птичка! Красногрудка! Красногрудка, где девочка? Что? Что она говорит? Девочка там, за снежной корой! Скорее, держи! Зачем ты здесь? Я смешна за птичкой, за красногрудкой. Это уж больше не красногрудка. Это просто Динка. Смотри, где птица? Вот она. Никогда ей больше не петь своей грустной песни. И слышала, как свистит вьюга и скрежещут льды. Я буду петь красногрудки на песне. О, ты храбрая девочка.
иди, пой песню про столицу. Если ты найдешь дорогу назад, осторожно, не упади, здесь начинается лестница. Только ты не падай, смотри. Запирайте ворота, катите дверцы. Красногрудка. Ты глупый. Это охотник, брат девочки. Давай позовем его. Он разбудит девочку. Легко сказать. Позови. А как? Очень просто. Пойти сказать. А у него ружье. А снять ружье. Правильно. Иди. Я? Ты. Ой. Разбуди девочку. Я не могу ее разбудить. Не могу. Она замерзла. А ты пой песенку. Какую? От которой станет тепло, тепло. Я не знаю этой песенки. А мы не умеем петь. Это ты не умеешь. Спой, спой, Мишка. Попробуй! Ну, спой, спой!
Ушки, солнце в небе высоко, выше елочной макушки побежит перед тобой.